10 марта, утро. Мы собираемся на дачу, но посмотрите, что у нас на улице-то творится. Зима решила взять компенсацию за вчерашний солнечный денек. Вчера было +5, сейчас 0 градусов. Камера не передает телефон, но метель, ого-го. Такие хлопья, как снежки, летят. Аж завораживает ух. Чё-то мне уже и на дачу-то неохота. Такая у нас погода. Московская область, напомню. Покажу вам цветочки. Чтоб не такая грустная картина за окном была. Никого на улице нет. А выходной же сегодня воскресенье. Дураков нет в такую погоду гулять одни, мы собираемся на дачу. О, один человек вышел с зонтиком. Едем на дачу. Такая колейность у нас сейчас на дороге. Часть оттаяла, а часть лед. Трясет немного. Не немного, как следует трясет. Так, на градуснике сколько там градусов? +2. +2 сейчас. С утра метель сильнейшая. И вот снежку опять подсыпала нам. А что у тебя гремят банки в сумке? Везем банки в сумке, гремят. Колея здесь тоже. Как обычно, растопила печку сразу, как приехали, и уже в комнате потеплее стало. В мультиварке пожарила яйца с луком вот этим зеленым. Уже завтракали, но сейчас время к 12 уже приближается, поэтому второй завтрак муж попросил. Вот столько у нас снега. Надо посмотреть, сколько тут градусов на даче. О, +2 уже. С утра 0 был и метель, а сейчас +2 снега. Ну, меньше не стало, мне кажется, вот так. Чуть-чуть, может, немного просел. Вчера-то +5 было. Сегодня хочу подкормить цветы, которые у меня здесь растут на даче. Нашла удобрение старое для рассады. И вот им хочу подкормить уже.
Такое удобрение хочу показать. Водорастворимое удобрение. Оно комплексное для овощных, цветочных культур. Весна все-таки, надо немножко их поддержать, свои цветочки. И на даче. А то тут, может, и солнышко будет скоро. Интересный вот этот цветок. Традисканция пестролистная. Смотрите, выкинула какой. Это зеленый побег. Совершенно зеленый. Наверное, его нужно удалить, а то и он такой, видно, мощный рост у него, что может переродить и все растение, или не может, не знаю. Вот такая она красивая, надо перевернуть другой стороной. Традисканция. Темно на улице, плохо видно. Я показывала в тот раз, что купила вот такие опоры для цветов. Одну опору купила. И вот так вот на эту традисканцию. Она какая-то слабенькая у меня. С оранжевым снизу листом. Она такая, как серебристые у нее листики. Вот. Тоже пестролистная. Но вот у нее мощь, не такой мощный рост. Она более слабая. И мороз, видно, ей... Ой, в смысле холод дачный ей, видно, не очень-то нравится. Поэтому я ее вот так вот на эту опору. Даже цвет не передает сейчас, потому что темно очень. Вытащила розы из подвала. В коробках куплены они у меня. И 6 марта делала видео, спрашивала вашего совета, как лучше их сохранить до высадки. Спасибо большое, очень много комментариев. И мнения разделились там. Одни советуют закопать в сугроб, а вторые обязательно посадить. Потому что вот такие розы, у которых уже проснулись почки, они должны быть на свету. Так говорят. Вот. Ну, я хочу попробовать и так сделать. Кто-то говорит, что только в сугробе они лучше переживут, ну, доживут до высадки. У них был такой опыт, у других был опыт в горшках. У меня у самой был опыт выращивания вот такой передержки розы в горшке до высадки. Я покупала тогда чуть попозже, где-то, наверное, в конце марта, начале апреля. Я помню, что уже не было каких-то заморозков сильных. И розу я посадила в горшок и держала в предбаннике. Ну, вот в баню поставила, там было прохладно, морозов, конечно, не было. Там не очень-то светло, маленькое окошко, но все равно вот роза тогда у меня дожила до высадки. Я ее посадила в начале мая или в конце апреля, я уже точно не помню. И она у меня цветет. Я, может, вставлю видео, кусочек, какая это роза. Вот примерно с такими вот почками. Это роза Хендел. Хендел и, как мне написали, Гендель. В честь композитора Генделя. Она мощная, плетистая роза. Я ее хочу посадить в горшок. И посмотрим, как будет. А вторая роза, она проснулась не так хорошо. Ну, еще рано, конечно, просыпаться. Я показывала, что почки только-только здесь просыпаются. Сейчас я найду, покажу вам. Мне написали, что беспокоятся, что вот эта роза пинклот тоже плетистая, и что, возможно, она уже сухая, и с нее ничего не выйдет, не видно почек. Но камера, видимо, не передает. Сейчас попробую я показать. Все-таки есть тут почечки кое-где. Ну вот, например, вот здесь, вот это вот почка, вот где палец, сейчас я настрою. Как-то не берет камера. Там вот чуть-чуть бугорочек, это вот почка, она зеленая, ну такая, как бы живая еще виднеется. И также виднеется еще вот здесь вот почка. Написали, что у нее скрещенная роза с New Dawn, новый день. Ну вот интересно, мне бы хотелось иметь такую розу
Потому что Ньюдаун я покупала, а у меня как раз оказался пересорт. Не Ньюдаун, а другая. Нет, не берет эти почки. Вот здесь вот почка. На нее наставляю, но никак. Ну, в общем, вот эту, которая меньше проснулась, я ее хочу закопать в таком же виде. Заверну не сильно опять вот в эту коробку, в другую и пакетик, наверное. И закопаю с северной стороны дома. Проведем такой эксперимент, посмотрим, что получится. Какой метод лучше будет. Еще в холодильнике у меня пакетики с лилиями и один ирис сибирский. Вот этот ирис Кита Носедзе. Отзывы тоже разные, кто выращивал. Кому-то нравится, у кого-то не очень красивый, не такой, как на картинке. Ну, попробую. Попытка не пытка. Видите, уже у него проснулись, там почки виднеются. И хочу посадить его тоже сегодня в горшок. Посажу и поставлю, ну, на свет уже в комнате наверху. Я покажу сейчас, как чувствует себя там гипсофила и лилейник, который я уже оставляла и в прошлые разы показывала. И вот с лилиями, пока я их, наверное, так оставлю, но я думаю, скоро тоже придется их сажать в землю, в пакетики. Ну, вот смотрите, уже пошли побеги зеленые. Сейчас еще покажу. Вот этот гибрид, сказали, красивый, мисфея, но смотрит вниз. Ну, посмотрим. Так, мисфея вот тоже уже просыпается. Видите, вот это вот росточки, они видны. Тоже делитесь мнением, как вы. Я пробовала по-разному и чаще всего сажала в горшочки, а потом уже пересаживала их подрощенные после, ну, когда уже была возможность высадить в конце апреля, в мае. Вот там виднеется тоже росток. Это вот и гибрид Бонбини. И еще одна у меня логибрид Нюанс. Тоже она проснулась. Все вот уже с такими небольшими росточками, примерно по 2 сантиметра. Кстати, вот эти две похожи между собой. У меня одна азиатская лилия, 2 ОТ гибрида и 1 логибрид. Вот эту розу Хёндел я сейчас буду сажать в горшок. Производство Латвии посмотрела на пакете. Смотрите, интересно, я выбирала, чтобы почки были не сильно раскрытые, потому что там уже с побегами были в основном. И не обратила внимания совсем на корень. А корень оказался вот какой, вот как бы в бок растет. И его, мне кажется, сложно выпрямить. Мне написали, что выпрямить надо. Не знаю. Сейчас я от это разверну и посмотрим корневую. Смотрите, как корневая свернута. Конечно, здесь нужно будет горшок побольше. Корней много, и они вот так вот завернуты. Находятся тут какие-то опилки и влажный торф, что ли. Вот такой вот. Такая корневая. Ну, возможно, ее так вот как-то я буду сажать, она выпрямится. Это, наверное, из-за того, что она свернутая получилась. Так, тут. Так, сейчас буду замачивать. Розу поставлю, отмою это, поставлю, ну, просто в воду поставлю, не отмою, поставлю в воду. Потом подрежу корешки и посажу во что-нибудь. Пойду горшок искать какой-нибудь, покажу вам. Такая вот корневая. Что думаете по поводу этой розы? Так мощно выглядит. И замочить я хочу, нашла, знаете, что здесь вот такой стимулятор, регулятор роста, крезацин. Правда, он у меня вышел срок годности, но все равно это лучше, наверное, чем ничего. И здесь пишут, что повышает приживаемость растений. Сейчас настрою. Вот роза
и повышает приживаемость растений после пересадки, увеличение числа цветков и побегов, повышение зимостойкости. 0,5 мл на 1 литр воды, замачивание корневой системы саженца на 6 часов перед высадкой в грунт. Расход 1 литр на 10 штук. Но я замочу не на 6, конечно, часов, а может на час, не больше, до того, как вот пересажу в горшок ее. Замочила розу, вот так оставляю ее, пока иду другими делами заниматься и искать горшок. Землю надо принести и пересажу ее в горшок. А розу Pink Cloud сейчас заверну опять вот в эту бумагу толстую, потом поставлю в коробочку небольшую и пакет, и зарою где-то в тени дома, в сугробе. Посмотрим, как она переживет. Это роза от фирмы Поиск, агрофирма Поиск. Еще вот здесь вопрос по ней, интересно, как они пишут. Розы этой группы характеризуются мощными побегами, плетями длиной несколько метров. Так, цветки различной махровости и окраски, почти без запаха. И дальше. Pink Cloud, цветки темно-розовые, густо-махровые, с чудесным ароматом. В крупных кистях по 5-15 штук. То есть именно Pink Cloud из этой группы такая душистая, а остальные нет, или как понять, не знаю. Хранить до высадки при температуре 0 плюс 2 градуса. Ну вот я думаю, что в сугробе подходящая будет температура. Все, заворачиваю эту розу и отправляем в сугроб. Завернула, дальше пакет. И пакет я не буду сильно здесь закрывать. Вот так вот оставлю, чтобы она могла дышать. Тоже вот здесь этот момент я не очень понимаю. Ведь в сугробе может быть сыро, и она намокнуть может. А если полностью закрыть, она дышать не будет. Ну вот как-то так. Сейчас в коробку положу и зарою. А здесь на подоконнике стоят пересаженные цветы, многолетники, тоже, которые еще раньше купила. Это гипсофила многолетняя и лилейник. Они уже с ростами большими были, с побегами, поэтому я их посадила. И вот смотрю, гипсофила, старые побеги немножко уже поотсохли, но не все, но зато появились уже новые. Мне написали, что она агрессивно себя ведет. Не знаю, у меня есть многолетняя гипсофила, только белого цвета, это розовая. И она высокая. Ну, вообще не агрессивная. Совершенно не агрессивно. Растет так, одним кустиком и все. Иногда где-то я насеваю, на высевшиеся нахожу вот эти, но они все равно не разрастаются. Я, наоборот, бы их даже размножила. Ну, посмотрим, посажу, значит, куда-то немножко отдельно. Эту гипсофилу на картинке понравилось. Я вам показывала, в Леруа покупала. И лилейник. Вот такой вот сейчас. Сидят в горшках. Как всегда, немножко пройдусь по цветам. Я уж ими надоела, как они тут зимуют. Ну вот, гортензия сейчас вот такая. Уже скоро здесь будут появляться бутончики цветов, а потом красивые шапки. Это вообще зеленеет сильно. И большие уже новые побеги нарастила. Вот там вот виднеются они. Такое ее состояние здесь. Герань ампельная. Уже не так тянется. Все-таки побольше света. Уже покрепче такие у нее побеги сейчас. Юбка зеленеет. Из петуний осталась одна.
И то какая-то слабая. Не знаю, мне не нравится она совершенно. Ну, я говорю, уже растут новые, и они такие мощные, хорошие. Из семян, которые посеяла. Герань надо развернуть сюда. На ту сторону вся ушла, побольше уже побегов. Все нормально. Упакованная роза. Пока здесь у меня лежит на веранде. Сейчас найду коробку. Вон елка новогодняя еще у меня стоит. Не выкинула ее. Она даже не осыпается. В горшок засунула из-под цветов с землей. И мое хозяйство звериное дожидается весны. На улицу все пойдет скоро гулять. На улице капель уже вон оттаяла возле отмостки. Зашла в огуречную теплицу. Я тут показывала, что сеяла зелень. А потом были морозы. Ну вот, наивная чукотская девушка ждала всходов, но их нет. Семена были просроченные, да и мороз еще. Не знаю, ничего не взошло у меня, в общем-то, пока не видно. Надо новые привозить. Вот такой грунт у меня куплен еще с осени, есть тут в теплице, и я его использую для посадки розы и других цветов, которые в горшке. Для цветочных культур написано. Он дешевый, в Леруа покупала. Ну, ничего, такой на вид. 40 литров. Птички поют. А снега как будто и не уменьшилось еще. Вчера солнце выглядывало, и снег все-таки растаял. Меня спрашивали, для чего накидываем снег в теплицу. Вот смотрите, вот на той грядке не накидан снег, и земля сухая. А когда она вот такая влажная, уже редиску можно будет сажать без лишних тут поливов. И она такая хорошая. Все-таки от снега талая вода, полезная. В общем, увлажняем почву. А ту грядку, я уже говорила, пока не сделали, потому что здесь планируется стеллаж будет сверху. Вот здесь стеллаж для рассады. Мы ее рано вывозим. Так. Сейчас попробую проткнуть до сколька. Она промерзла-то, земля-то. Такую палку. Ой, вообще. Не знаю. Вот на палке 5 сантиметров, наверное. Ой, мокрая. Вот это только та часть. Даже меньше. Это самая теплая, кстати, грядки, которые посередине, они более теплые. А которые вот здесь, они холоднее. И здесь наружу. И земля хуже. Вообще, вот здесь вообще не пробить даже. Они немножечко местами. Короче, под снегом тут вообще лед. Ну, такая почва пока что в наших теплицах. Не то, что в сибирских. Рано не посеешь. Ну, в Сибири, я имею в виду, которая южная, показывает, что уже и земля оттаяла там, и чуть ли не вся размерзлась. У нас пока так. На улице пошел дождь еще вдобавок. Пойду за горшком. С северной стороны дома очень много снега, и он здесь не тает. У нас практически до мая, поэтому закопаем вот здесь розу. Нашла я вот такую коробку и просто туда положила розу. Закроем. Вот так вот пакет, но он там приоткрытый, чтобы она дышала. Закроем и закопаем. Не знаю, правильно это будет или нет. Сверху, я думаю, можно какую-то пленочку положить, чтобы она не совсем уж размокла.
Ну, вот так я делаю. Пишите свое мнение, как... Ой, да, комментируйте, как вы делаете. Снег так слежался, что тут и лопатой не взять. Короче, мужская сила понадобилась. О, какая яма. Ну, я думаю, хватит, Юр, или нет? Станет уже эта коробка туда. Приедем, она уже оттает. Да, прямо тает. Размечтался. У нас тут не тает до мая. Что она оттает-то? Не оттает. Не-а. Ставь, брось, хватит. Сверху просто побольше накидаем, с другого места может. Северная сторона это. Прячем. Это я сверху пакетик положила, чтобы, да, вот. Ну, Это будет наш секрет. это ж мало. Хва- Глубже копать-то. Да, Чё? думаешь? Конечно уж. Спрятать так спрятать. Потом сами забудем по старости лет. Ну да. Надо это. Сейчас уже идешь в комнату, и пока идешь, забудешь, зачем шел. Напоминание в этом. Телефон. Мне напомнят мои подписчики. Ну, вытает, Юр, к маю-то она вытает, все ж увидим. Надо будет этот план нарисовать. Ну вот на такую глубину мы. Давай быстрее закапывать, пока никто не видит. Ценный клад. Снега у нас вдоволь. Закапывать можем много. Надо много раскупить, а потом только сажать куда их. Кому надо, отошьем. Кому не надо, они вон по 149 рублей в Леруа. Ой, в Леруа, мы в Аби покупали, вру. Уже не помню. Классно. Юр, спасибо большое. Пока мы тут копались, у нас же солнце выглянуло. Вот оно, виднеется солнце. Сейчас покажу. Ну, так как у нас все в тени от дома. Ой, там красиво. У нас с южной стороны вот здесь вытаял кусочек. Роза закрытая. И зелененькая торчит она. Вот такая белая роза здесь. Здесь тоже роза накрытая. Вытаивает. Вот солнце выглянуло. С утра казалась такая метель. Зима зимой, а сейчас уже и ничего. Это где-то час дня у нас. Конечно, ненадолго. Сейчас прячется опять. Одну розу закопали в сугроб, а вторую посадила в ведро, в землю. Земля покупная, показывала какую. Ни с чем не смешивала. Посадила в ведро без дренажных отверстий и в пакет. Пакет мне нужен для того, чтобы потом, не нарушая корневую, ее вытащить. В пакете сделала дырочки. Воск не убирала и пока не развязала, нужно развязать. Ну вот, посмотрим, какая лучше сохранится. Это остается в холодной комнате, в прохладной. На полу здесь пока оставляю. Еще посадила ирис сибирский тоже в пакет и в горшок. Пусть здесь растет. Посмотрим.